Колесо вперед, колесо назад, знает скрип сердец правды стороны. Каменей плечо раздавить яйцо дорогим питьем не столованы. Не поймать голубь уздечку, не вернуть к истокам речку, не связать, не сломать. Режьте сухожилия, стеблем пыхнет свеча. Зараз степь, отвечай, как ходил, как искал, что нашел. Абдулла, таможня дает добро. Таможня дает добро? Да. Не зря мы 2 раза ездили за пропусками в Усть-Коксу. Погранцы великодушно пропустили нас погулять вдоль государственной границы с Казахстаном. Голос пахнет костром, ветви стали шатром. Может и вправду люди после этого поста становятся свободными и счастливыми. Голос пахнет костром, небо греет шатром. Место тут волшебное, особенно, как мне кажется, в хорошую погоду. Вода в Акемском озере хоть и холодная, но лечебная, и простыть в нем не довелось еще никому. 1,5 часа пути. Мы наслаждаемся прекрасной тропой, восхитительными видами, которые нас окружают. Рюкзачок не тяжелый, килограмм 25. Акемское озеро в хорошую погоду восхитительно. Это было тогда, когда мы уходили из дома. Времена, когда мы навсегда уходили из дома. Это было весной, когда мы уходили из дома. Времена, когда мы навсегда уходили из дома. Мы шли и думали, следующий привал у часовни Михаила Архангела, построенной в честь погибших спасателей и альпинистов. Попьем чаю, отдохнем и помолимся на дорожку. Прикоснемся к одной из тайн Беловодья. Но нас огорошили новостью. Часовня сгорела полностью ночью 13 июня, за 20 дней до нашего приезда. Варвары! Язычники, Но... суки, монголы. Ну нельзя так, люди, блин. Ну чё, ну надо же, а. Не ищи меня, мать, ушел день обнимать. Ты прости меня, мать, пропал ночь обнимать. Я шел первым, и черные угли еще пахли дымом. Как все-таки хрупок мир. И только горы, окружавшие нас с 3 сторон, дышали вечностью. Голос пахнет костром, небо греет шатром. Теплота твоих рук обещанием разлук. К трещинам подошли, там ребята перед нами немного походили, ничего не нашли. Ребята молоко село, мы спустились. Сейчас у нас со временем, да? Ну, как бы да. Да там и погоды не было, чтобы сидеть особо. Ладно, Хорошо, удачи вам. Спасибо. хорошей погоды. Спасибо. Голос пахнет костром. По камням и буеракам добрались до ледника. Вот он веет на нас своим ледяным холодом. На леднике подул ветерок, солнышко не выходит и стало холодно.
получается. По моему альтиметру осталось 250 метров. Нас накрыла непогода. Походу это надолго. Отдохнули, перекусили и двинулись дальше. Оказывается, сегодня у нас нужно пройти 15 километров и набрать почти километр по вертикали. Ледник на подъеме перед Томскими сильно разорван, и после снегопада тут, конечно, нужно идти в связках. Руслан пошел по тропе во вход, а мы решили идти напрямик. И в итоге они нас уже обгоняют, потому что у них оказалось тропа не по камням, а по снегу. По снегу легче, это точно. Осталось совсем немножко, и я что-то конкретно отстал. Но тут есть чем полюбоваться. По итогу наш неторопливый подъем до Томских занял 8,5 часов. Здравствуйте! Встречаете с улыбкой, как обычно. Это приятно после такого перехода. Добро пожаловать на Томский. Спасибо. О, хорошо тут у вас. Отлично. Такой вид. Загораем, любуемся. Наши уже прошли? Чай пьет уже. О. На Томских, кроме нас и хозяйки Ани, не было никого. Нам выделили целую комнату на 4. Тепло и сухо. Мы сходили за водой на ледник и стали наслаждаться. Наверное, как-то так выглядят вечера в Беловодье. А ты как? Не, я пас. Я вам потом объясню. Свое научное обоснование. Хорошо. Надо уметь получать удовольствие. А это ни одно другому Это не мешает. мешает. Это добавляет некие краски, Не тонкие ноты и позволяет глубже впитывать прану. Да? Ну, Без давайте. алкоголя уже из жизни в радость дожили, блин. Друзья, Это мы не рекомендуем. если вы считаете, что маленькие дозы алкоголя вредят вашему здоровью на 3000 метров, вы ошибаетесь. Руслан, ты вообще тут антимедицинскую пропаганду развел, блин. Нас же заблокирует YouTube. Ты чё? Я не подумал о YouTube. Вот если честно, я больше всего люблю, когда вот приходишь, вот эта усталость, и ты садишься, и уже больше идти никуда не надо, и ты наслаждаешься, и особенно еще на высоте, в башку что-то дает там 1005, и ты такой сидишь и балдеешь. И ни о чем не думаешь. Но Только о том, как тебе хорошо. Человек, она же тварь такая, ему надо-то вот так вот сел, отдохнул и все, и уже счастлив, правильно? вот поэтому я и не рекомендую, когда ты пришел, выпивать алкоголь. Не-не-не, потому что и без не. алкоголя это кайфово. Это на любителя. А сверху, если грамм 100 добавить, Ага. Red Label Ну да. только на пользу идет. После каждого же бывает отходняк. А тут никакого отходняка. Ты сидишь, и тебе прямо хочется следующий переход. Дальше идти. Да. Ну как, когда ты отдохнешь, выспишься, на завтра тебе Видишь, прямо вот 100 грамм как раз для того, чтобы не хотелось. Тепло растеклось по телу, а так сорвешься, черт побери. Зудит. Опять Хочется побежишь бежать. куда-то, нафиг надо. Понятно. Ну вот. Ну значит, на любителя. Хочешь пей, хочешь не пей. На бег крень голова, ее не поправить. Мимо детских снов пьяного понесло. Утро солнечное. 5:30. Прогноз на завтра и послезавтра негативный.
Причем никто нам свежий прогноз не рассказал. Потому что связи не было. Завтрак на Томских. Овсяная каша. После завтрака долго собирались и ждали Диму. Он ходил на ледник испытать свою ногу, которую подвернул накануне, гуляя в незашнурованных ботинках, опьяненный воздухом Беловодья. Ждать надоело, и Руслан даже снял видео, как правильно укладывать рюкзак. Кому интересно, смотрите на его канале, ссылка в описании. Сюда укладывают крупные вещи. До свидания. Хорошо у вас тут, но нам надо идти. Спасибо. Повенчай меня травами, пенной лавой, да сохрани мой вдох, да выдох горький, ох, чертям назло. Вышли на ледник. Ледник вроде называется Арбуз. Вот первое препятствие впереди. Перевал Делане. Напои облака целебным настоем, пусть умоет нас по весне долгий дождь. Это что за приборы? Это видеокамера. А, Как сходили? да ничего, нормально. Погода повезло? Ну нет. А? Сколько мы? 3 суток сидели. О, 3 суток сидели. на Белельском? ждали. Но только на 4 зашли. Впереди нас поджидал перевал Делане, названный так в честь советского математика и альпиниста Бориса Николаевича Делане. В этом году там висело 3 веревки. Снег был раскисший, и внизу все было покрыто лавинными выносами. Надо поспешать, пока солнце не осветило склон. Испугай мои выкрики медным строем, да прикажи уйти, где рвется глотатин, долги дождь. Не зная боли, в жестоком споре, тугой молитвой умылось поле. Мокнуть рассветом, путаться ветошь, шапкой весь нарожен, пенится кровью, выстрадать ровней, зеркалом отражен. Знать бы, когда повезло, так не строгал бы весло. Там, где гулял дурак, лежит кривой овраг, все заросло. Следы не встретить, не дрогнуть в трепет, не ранит душу бродяги лепет. Высота перевала Делане 3540, категория сложности 2Б, крутизна склона до 45 градусов, но я что-то на подъеме, мягко говоря, запыхался. Здрасте. Привет. Я уж не знаю почему, но мы двигаемся очень медленно. Очень медленно. Идем на Белельске. Пока каких-то ухудшений погоды я не вижу, признаков. Завтра в 4 утра стартуем на вершину. На перевале мы встретили группу, которая вчера наконец-то распутала ледник и сходила по классике. Первыми в этом сезоне. Поэтому Руслан решил забыть про тройку Б, которую изначально планировал. Че, идем?
И мы пошли вниз, месить ледник Минсу, стремительно раскисающий под полуденными лучами июльского солнца. Криком выплесни, что осталось мне даром. В узел волосы завязать и поджечь. Дима абсолютно прав. Без связки, без кошек вот сейчас идти гораздо легче, гораздо. Каждый идет своим темпом. Можно кого-то кинуть, оставить на леднике, он к вечеру придет, мы супчик заодно приготовим. Но Идти молвой мокрый день снегом талым, тропой лихих гуляк в разрывы передряг, где верит сечь. Это что, хороший знак или плохой? никакой, это красиво. Ну что-то не поэтичный, блин, человек. А сказать это. Но если девочки смотрят наше видео, то да. А еще где-то здесь мы пересекли границу с братским Казахстаном. И тут была аномальная зона, начали падать дроны. Потом гиды высотника расскажут нам, что Берельское седло – бермудский треугольник для дронов, и о том, сколько птичек не вернулось к своим хозяевам. Так что, пилоты, будьте внимательны, не выпускайте своих питомцев из прямой видимости. В любой момент они могут сказать вам «лендинг», а могут и ничего не сказать. Где громкий пепел, пустой избе пепел. До лагеря на Берельском седле мы доползли только к вечеру. Весь путь занял у нас 8 часов. Так, Костя Высотник. Что? А, вот как раз ты. Костя, я тебе новость неприятную принес. Мы купили палатку эту, в которой ты живешь. Наша палатка уже стояла. Мы заселились и поспешили насладиться усталым вечером. Супчик. Сказка. Просто сказка. Так, мы сейчас его, чтобы он не остыл. Давай я тогда вот Выше сюда всяких поставлю. похвал. А здесь Ваше здоровье. Дима все протоколирует. Это чай, айдига. Один глоток бьется. Да, главное не забывайте один Хорошо. Что я переживал, что меня будут как? бить, возможно, ногами. Смотри, синяк и опухоль небольшая. Но это хорошо, что синяк, это уже... Димина нога выдержала столь длительный переход. Значит, сериала «Хромой и Белуха» не получится. В 4 утра стартуем на вершину. Бешеный конь только прибежал в 5 вечера сюда, и в 12 ночи он хочет просыпаться и выходить на штурм вершины. То есть я считаю, что это непорядок, поэтому мы решили заключить пари, какая погода будет лучше. Ну а что будет завтра, это жизнь покажет. Никогда не надо зацикливаться. Белуха, как вы знаете, высотой всего 4500 метров. В принципе, здоровый организм, даже не акклиматизированный, нагрузку и высоту на 4500 метров ощущает очень слабо. То есть гипоксии как таковой нет. Ну, я говорю про здоровых людей. У нас тут все здоровые. Ну я-то больной же. Нет, ну ты хромой, не больной. Вот, и это первое. Второй фактор – это погода. На Белухе очень неустойчивая погода. И вот я восходил 2 раза на Белуху, был 2 раза в районе Белухи, да, и 2 раза восходил, и удачно. И каждый раз мы 2 дня сидели, выжидали непогоду. Потому что в окно погодное попасть – это счастье. Особенно утром, когда еще облаков нет. Вот, поэтому на завтра обещают плохой прогноз погоды. И по плану вообще у нас должна быть дневка в случае непогоды. Но это говорит только Mountain Forecast. Те признаки ухудшения погоды, которые обычно есть в горах, я их сейчас не наблюдаю. Вот, и поэтому есть вероятность, что в 12 ночи, может 2 ночи, будет хорошее звездное небо, ясно, подморозит, и можно будет штурмовать. Конечно, тяжело набирать высоту каждый день, там по километру, достаточно длинные переходы, это изматывает, но это лучше, чем остаться без горы. И поэтому Белуха для тех, кто любит fast and light.
На самом деле это так и есть. Вот. Не всегда так получается, но если такая возможность есть, нужно именно так и делать. Поэтому мы с Димой решили заключить пари. Ну так вот, ты говоришь, что завтра погода будет лучше, а я говорю, что будет послезавтра лучше. Вот в этом и заключается Да, пари да. на бутылку хорошего Да. вина. Да, Давай. да. Но самое главное, чтобы погода позволяла все-таки взойти. Вот. Если послезавтра будет погода еще лучше, это тоже не будет неплохо, потому что Но по ты хорошей проиграешь погоде бутылку вина. я проиграю бутылку вина, но по хорошей погоде спустимся вниз.